7 часов вечера в Киеве на канале БТБ Новости. Украина презентует мирный план по урегулированию ситуации на востоке страны на заседании Совета ЕС в Люксембурге 23 июня. Перед этим 20 июня Петр Порошенко представит этот план в Украине. Об этом глава государства сказал во время представления нового генпрокурора Виталия Яремы коллективу Генеральной прокуратуры. Президент убежден, что роль ведомства будет весьма существенной в реализации этого плана и сотрудники обязаны навести порядок в населенных пунктах Донбасса. Я уверен в том, что ваш настрой, ваш досвид. я уверен в том, что ваша решимость, ваш опыт и команда, которую вы в ближайшее время сформируете при поддержке президента, дает мне основания надеяться, что вы способны выполнить это задание. <свят> те задания, те вызовы, с которыми сегодня столкнулась страна, они чрезвычайные. Страна находится в состоянии войны, требует максимальной консолидации. И роль прокуратуры в том, чтобы обеспечить эти процессы, тяжело переоценить. И роль прокуратуры в том, чтобы обеспечить эти процессы, Вашку в должность официально вступил и министр иностранных дел Павел Климкин. Опытный дипломат, свои 47 лет, уже успел побывать на должности заместителя внешнеполитического ведомства страны. А непосредственно перед назначением был чрезвычайным и полномочным послом Украины в Германии. Новоназначенный министр пообещал в сжатые сроки наладить эффективную работу по всем направлениям внешней политики. Уровень заданий и уровень интенсивности работы будет очень велик. Я на вас полагаюсь. Я также уверен, что с техническим опытом, техническим образованием, которое в том числе и есть у Павла Анатольевича, мы сможем резко повысить эффективность работы Министерства. Я надеюсь, что мы построим еще более эффективную команду, поскольку задачи еще более сложные. Европейская интеграция. Я очень благодарен за доверие и идею включить меня в процесс трехсторонних переговоров по реализации вашего мирного плана. Главу НБУ Валерию Гонтареву представили коллективу Нацбанка. Президент Украины Петр Порошенко отметил, что его с избранием нового руководителя Национального банка уже поздравила директор Международного валютного фонда Кристин Лагард и заверила в поддержке действий украинской власти, отметив при этом настрой на плодотворное сотрудничество. Президент Украины заявил, что пожелал Валерии Гонтаревой успешной работы и уверен, что она оправдает ожидания украинцев, ведь, по его мнению, она одна из лучших банкиров из всех, кого он знает. Хочу вас заверить, что госпожа Валерия одна из лучших банкиров из всех, кого я встречал. У меня уже есть первая реакция экспертного сообщества банковской среды. Я был приятно удивлен, госпожа Валерия, тем уровнем позитива, которым они отреагировали. В том числе на ваш приход на эту ответственную должность. Таким образом, очень легко начинать работать. Я уверен, что мы с вами, а тут есть часть и моей ответственности, не разочаруем те ожидания, которые сегодня возлагает на нас общество, банковская среда и Национальный банк. В первую очередь хочу поблагодарить господина Кубева. Это действительно была невыполнимая задача – удерживать стабильную ситуацию в стране в такое сложное время. Поэтому каждый день, когда кто-то критиковал господина Кубева, я задавала этот вопрос себе. Что бы я сделала в этой непредвиденной ситуации? В ситуации аннексии Крыма, в ситуации на востоке страны. И я не могла найти ответы на эти вопросы и поддержать эту критику. Международный валютный фонд с нетерпением ожидает сотрудничества с новым главой НБУ Валерией Гонтаревой. Об этом заявил в ходе традиционного брифинга в Вашингтоне директор департамента внешних связей МВФ Джерри Райс. Отвечая на вопрос о назначении нового главы Национального банка Украины, Райс сообщил, что независимость Центрального банка является очень важной для МВФ как в Украине, так и во всех других странах. Миссия МВФ прибудет в Киев 24 июня для проверки выполнения Украины своих обязательств в рамках кредитной программы «Стендбай». Однозначно за такая реакция на назначение Валерии Гонтаревой на должность главы Национального банка Украины. Впервые за время независимой Украины руководить регулятором назначили женщину. Ее хорошо знают как отечественные, так и зарубежные финансисты. Мнение экспертов собирали наши корреспонденты. Инвестиционный банкир с огромным опытом работы в финансовом секторе и хорошим имиджем, как в Украине, так и в мире. Первое, что говорят эксперты о новом руководителе НБУ. С 2007 года Валерия Гонтарева руководитель инвестиционной компании, а до этого работала в банках с участием иностранного капитала, где отвечала за деятельность на международных рынках. Успешное сочетание навыков в банковском и инвестиционном бизнесе вселяет уверенность, что финансовая система Украины получила компетентного и прогрессивного топ-менеджера. Сегодня мы видим абсолютно новое лицо да, в государственных финансах. Гонтриева является инвестиционным банкиром, и это только говорит о том, что президент видит перспективу, перспективу для государства и перспективу того, что мы рано или поздно станем инвестиционно привлекательными. И спрос на инвестиционных банкиров в этой стране будет достаточно высокий. Возрождение доверия к банковскому сектору, очищение и консолидация системы повышения ликвидности – задачи, которые переходят в наследство новоназначенному главе НБУ. Пожалуй, самой важной из них является докапитализация банковской системы, потребность которой, по разным оценкам, составляет 60-70 миллиардов гривен. И опыт работы Валерии Гонтаревой на рынках капитала поможет решить эту проблему, отмечают эксперты. Наверное, назначение человека, который отвечал за привлечение капитала, за привлечение долгового финансирования, который разбирается и понимает в этих вещах, в этих тонкостях привлечения, это наиболее лучший вариант улучшить условия для притока капитала в банковскую систему. То есть ее профессиональная задача, которой этот человек занимался. Ну, последние, наверное, 5 лет или 10 лет точно. Для решения поставленных задач Валерии Гонтаревой необходимо в первую очередь собрать вокруг себя сильную команду профессионалов, говорят финансисты. Впрочем, зная ее менеджерские способности, сомнений в этом не возникает. Еще эксперты отмечают политическую незаангажированность нового руководителя НБУ, что поможет в принятии иногда жестких, но необходимых решений. Она менеджер, причем жесткий менеджер. Она полностью способна принимать эти решения. И, по моему мнению, с этой точки зрения решение президента выдвинуть именно кандидатуру человека, который не связан с банковским сектором и не завязан на наших политиках, это решение абсолютно правильное, и оно может дать позитивный результат. Валерия Гонтарева – первая в истории независимой Украины женщина-руководитель Национального банка. Коллеги-финансисты не сомневаются. Профессиональный опыт, принципиальность, быстрота в принятии решений помогут ей справиться со всеми вызовами. Роман Кофтун, Владимир Нестерчук, БТБ. Силы антитеррористической операции уничтожили укрепление боевиков в районе села Закотное Донецкой области и продвинулись вглубь территории, захваченной незаконными вооруженными формированиями. Об этом сообщают Минобороны. Ранее украинские военные освободили поселок Ямполь вблизи Красного Лимана. Также взят под контроль поселок Кировс, который несколько дней блокировали террористы. Туда, наконец, завезли хлеб. Как сообщил координатор группы информационного сопротивления Дмитрий Тымчук, прошлой ночью в местах сосредоточения боевиков были разбросаны листовки с предложением сложить оружие. После отказа террористов около четырех утра силы АТО начали наступление в районе Красного Лимана. Российское информагентство под руководством известного пропагандиста Дмитрия Киселева «Россия сегодня» запускает сайт об украинском кризисе «Украина.ру». Его руководителем и главным редактором стала бывшая участница пресс-пула Виктора Януковича, журналистка Алена Березовская. Ориентироваться издание будет в основном на молодежь. Эксперты объяснили появление новой медиаструктуры желанием Кремля усилить российскую внешнеполитическую пропаганду после закрытия в Украине ряда российских каналов. Представляю, какие страшилки будут написаны на этом сайте об Украине. Спасибо, что были с нами. Украинские мировые фондовые индексы. Далее мы же встретимся, как всегда, ровно в 20.00. Буду ждать.